Всем привет! Сегодня покажу результаты работы. Батя тут откосы сделал гипсокартоном, сверху заделаю я сейчас. Тоже пенопластом заделаю щели, пеной задувають, зашпаклевывать потом его. Тут сейчас вход получается в комнату. В ту сторону. Решив не штукатурить, не шпаклювати, а гіпсокартон. Прикрутили вони, зашпаклювали стики. Зашпаклюють ще там, де шурупи. Так от. Пошпаклювали знизу, то що облущувалося. Вокруг дверей зашпаклювали, все хорошенечко. Двері вставили. Буду делать окна, обшкребать, повитягав шибки. Фен купив. Буде обшкребати краску везде, щоб хорошенько перекрасити його. Обдерли все, попилісосили. Тут ще не зняв шибку. Шибки, а не шибку. Тут вроде ще нормально покрашено, надо помыть. Вот так вот. Пока такий результат ремонтов. Гипсокартон получается дешевле, чем куплять суміші ці, щоб штукатурить. И потом, чтобы шпаклевку еще, если даже чисто шпаклевать, то дешевле получается гипсокартоном заделать его, зашить и тільки стики зашпаклевать и сами болты тут очищают. А не большие саморезы. Зашпаклював, погрунтував, покрасив і забув. Вот так вот получается ремонтик. Ну, результаты буду показывать дальше. Ще надо заливать полы. Вони не заливали, потому что решили сначала все сделать, и потом уже залить чистовый пол и доделать дальше. Чтобы уже покрасить это все, скорее всего. Вот так вот. Так что всем, кто смотрел, всем спасибо. Всем пока.